Добрый день, с вами компания «Электромотор». Хотим представить вашему вниманию печь каминного типа торговой марки «Везувий». Так она выглядит внешне. Изготовлена она со стали 4 мм. Имеет с каждой стороны по 4 таких вот сопла, с которых раздается тепло. Компания «Электромотор» По конструктиву здесь находится у нас такая вот крышка топки, дверца топки, она со стекла. Здесь уплотнитель идет стекловолокно. Стекло не прогорает, качественное. Внутри у нас здесь куда мы забрасываем топливо, дрова и брикеты, грубо говоря. Здесь у нас решетка колосниковая, на которой оно перегорает, потом зола сбрасывается вниз. Специально вот такой вот совок, грубо говоря, зольник, куда сбрасывается вся зола, и вы можете выбрасывать. И снизу подставка для дров. Вот на такой подставке. Дымоход сзади патрубок у нас находится диаметр 180 мм. Ну, такой вот рычаг для перекрывания и открывания. Декоративная печь, то есть как бы готовое решение, и симпатично, и тепло. Для того, чтобы заказать данную печку каминного типа, обращайтесь в нашу компанию «Электромотор» по телефону 044 530 38. Ну и также не забывайте, всегда мы даем скидки нашим клиентам, называйте промокод «Канада Печи» и дополнительно получите гарантированно скидку.